І нагадаю, що днями Маріуполь пережив е, трагічну трагічний теракт. Загинула 31 людина, і ми продовжимо слідкувати за всіма подіями, що зараз відбуваються в цьому місті. І з нами на зв'язку народний депутат від опозиційного блоку від Маріуполя власне, Сергій Матвієнков. Вітаю вас. Добрий день. Наскільки знаю, ви зараз знаходитеся у місті? Так. Да, да. Яка обстановка зараз? Ну, звісно, город. Місто... переживший шок. Можно представить, какая ситуация сейчас. Люди, конечно, в таком состоянии очень тревожены. 31 погибшие, более 100 раненых. Конечно, ощущение тревоги, ощущение непонимания ситуации, будем говорить так. Самое главное, что сейчас нужно, это вот обеспечить лечение этих людей, которые находятся в госпиталях, которые находятся в больницах, это около 100 человек. И сейчас и мы, как народные депутаты, вот вчера мы объезд Шали отводили лекарства в первый же день, занимались лекарствами и городская власть, и все вместе объединившись. Независимо даже от политических взглядов и убеждений, все занимаются одним, как обеспечить страдания, как обеспечить лечение этих людей, которые находятся в больницах. Это одно направление. Ну и второе направление, конечно, это жизнедеятельность города потому что практически самый новый микрорайон, будем говорить так, огромное количество жилья, которое осталось без стекла, без остекления. Система энергоснабжения, водоснабжения, теплоснабжения восстановлена, но сейчас и заводы подключились, и комбинаты чая, и Азовсталь, и руководство группы Метинвест, и, и, и городские власти сейчас все совместно проводят выделение, будем говорить так, вот сейчас материала для того, чтобы заняться остеклением. Это сейчас один из наиболее таких острых проблем, которые сегодня есть, потому что при такой температуре открытые квартиры, люди находятся в этих квартирах. Работа школ, детских садов также очень важна система, потому что одна из школ повреждена, сейчас отрабатывается модель, как детей перебросить в следующие школы. По детским садам аналогичная картина. В общем, сегодня все заняты одним, чтобы делать все для того, чтобы вернуться к нормальной цивилизованной жизни, хотя это очень сложно с моральной точки зрения вот, пережить эти моменты. Є е, власне, докази того, звідки вівся обстріл, і майже майже достовірно, майже на 100% зрозуміло, що обстріл вівся саме з позицій ДНР та ЛНР. Варто зазначити, що вчора у Верховній Раді вирішували питання визнання цих організацій терористичними. У нас є інформація про те, що ви на засідання не з'явилися. Конечно, потому что я не выезжал из города. Я вам скажу откровенно, и мы находились в городе. И я считаю, что э, сейчас здесь находиться гораздо важнее для того, чтобы решать те вопросы, которые сегодня стоят вот здесь. Я думаю, что уже все прекрасно понимают, что те шаги, которые предпринимаются сегодня, в плане, ну будем говорить так, и дипломатическом, и военном, не дают разрешения, будем говорить так, вопроса. Мы должны сейчас сделать все для того, чтобы людей оградить от тех событий, которые происходят, и не допустить повторения подобных моментов. І ми те прекрасно понімаємо. Вот ми сейчас этим цим займаємося. А скажіть, чи розуміє суспільство в Маріуполі? Люди э, які думки в суспільстві про те, з якого боку хто обстріляв, і э, чи є інформація, яку надають в ЗМІ зараз э, достовірною, і чи люди вважають її правдивою? Є повна інформація. Народ прекрасно бачить, як проходять події. Это сегодня как бы естественно, это естественный вопрос, то, о чем вы говорите, сейчас люди действительно понимают, что происходит.